Вот такой вот я компрессор сделал. Из-под компрессоров с холодильника. Накачал. Все, закрутил. Бак газовый, баллон с машины остался. И все остальное по мелочи. То, что дома было. Редуктор покупал. 1600, по-моему, рубликов. И обратный клапан, по-моему, около 300 рублей. Здесь пришлось резьбу сточить. Чисто какой-то переходничок. Штуцер тоже здесь стачивал, кругленький делал. Все вот так вот. Есть тройничок уже. Все, покрасить осталось. Все работает, все проверил. Качает долго. До 8 почти качает. Это минут, наверное, 10. Ну, так для гаража самое то. Все. Покрашу, покажу. Всем удачи.